В Олевскую больницу госпитализировали еще одного раненого. Впрочем, к пострадавшим по-прежнему не пускают журналистов. Напомню, вчера ночью в Янтарном райцентре Житомирской области произошла перестрелка. Что сегодня происходит в Олевске и почему местные депутаты просят всех силовиков усилить охрану города? С подробностями Ярослав Кречко. В актовом зале райгос райгосадминистрации не протолкнутся несколько десятков активистов после заявлений полиции о якобы бытовых причинах смертельной перестрелки. Требуют признать Олевск районом, который страдает от разборок бандитских кланов и где орудует янтарная мафия. Не хочется под бытовые подвести, чтобы подвести вопрос от янтаря. Что янтарь чистый, все нормально. Дальше люди мы, дальше люди принимают, все хорошо. Никто никого не трогает, потому что это бытовые разборки за дискотеку. Вот и все. Когда этот статус примется, тогда здесь будет понятно, что если в городе такой статус, то это не может быть простая разборка. Это реальная разборка за янтарь. С пулевыми и осколочными ранениями в больнице уже шесть человек. Один из местных, который сначала отказался от госпитализации, накануне вечером все же лег на больничную койку. Впрочем, журналістів і дальше к пострадавшим не пускають постраждалих. Ми не можемо попасти. Не бажано, щоб зараз для них були лишні стресові ситуації. Тим більше, що у цих два хворих, які були в надважкому стані, значить вони знаходилися в стані медикаментозного сну зараз. Працюють січі органи, працівники поліції. Вони також не рекомендували зараз, щоб лишній раз. спілкувалися особами. Исключение только для близких родственников. Василий Федорович только от внука. Только батька, маму и те я зашел. Он дуже в тяжелом состоянии. Бо стоять не може. Вийшов, вийшов, еле. Одна в спину пуля, друга другая в ребра. Рассказывает, при входе в палату вооруженная охрана. Поговорить с внуком удалось лишь несколько минут в коридоре. Тот уверяет, первыми огонь открыли так называемые львовские бандиты. Приехали те бандюки, те вооруженные, те хлопцы Покину и открыли стрельбу на них. Что это за Львовская банда и как продвигается расследование? Начальник местной полиции на вопросы решил не отвечать и от телекамер просто убежал. Я выбащаюсь. Вы меня что хотите преследовать? Я не хочу. Я вам сказал без комментариев. Ведется следствие, будет потом все надано информацию, яку будет дозволено следствие. И уже после обеда в Житомире начальник областной полиции сообщил некоторые подробности расследования. Существование львовской банды признает, но только ли из-за янтаря инцидент, однозначного ответа нет. Это была, скажем так, группа осип представителей Львовской области, Які приймали участь в цьому конфлікті, але загиблий безпосередньо, як потім виявилось, він мешканець Київської області, але був з тими людьми, які представляли, як ми так скажемо, неформально називаємо їх львів'янами. Ці хлопці брали в оборот людей, які зробляли, в тому числі місцевих, які там копали чи скуповували його. Це ну, організована жона банда, але вона координувала свої дії. З вищими посадовими особами нацполіції збута прокуратури не може існувати ну існувати така група тривалий час на території Олевська без їх співпраці. Жодна людина не відчуває себе безпеці в Олевську. тут никто ничего не контролирует. А в районе ситуация еще У местных депутатов нет сомнений. Причина происшествия – янтарные разборки. Единогласно они поддержали обращение к президенту, премьеру и к руководителям всех силовых ведомств. Правоохранительные органы, которые находятся в городе и в объединенной территориальной громаде, не могут выполнять свои функции. Мы просим, чтобы нам помогли с приданными силами, которые до скажем, закону видобутку бурштину, чтобы они дивились за правопорядком и помогали местным правоохранцам. Олевск все еще под усиленной охраной, но причин вводить чрезвычайное положение в районе полиции не видят. Тем временем жители города блокировать движение на трассе Киев-Варшава пока не будут. Но в случае отсутствия реакции на ситуацию в регионе готовы к радикальным действиям. Ярослав Кречка, Андрей Кузнецов. Подробности телеканал Интер. Житомирская область.